Всем привет-привет! С вами канал Life. Меня зовут Карина. Это мой муж Владимир. Какой запах? Да, здесь приятный запах. Мы пришли в ботанический сад. Сейчас будем снимать про него сегодня сюжет. Сейчас посмотрим, когда пустят, что там, как. Купим билетики и пойдем погуляем по ботаническому саду. Здесь мы за вами. Потрясающий стоит аромат уже сразу. Тут вот такие вот дерево в вертолетиках интересное. Вот. Здесь стенд информационный. Сезоны в саду БФУ имени Канта. Вот. Все правила. 10 часов он открывается, и время 10 часов. Смотри, разметка, видишь? Разметка, да, мы должны стоять по разметке, вот. Здесь хоть что-то видно из-за яркого солнышка, но дерево, конечно, потрясающее. Прям такое необычное, довольно-таки. С такими длинными висюльками прикольными. Редко такие где встретишь. Ну ладно, ждем. Вот тут вот, значит, есть объявление. На территории ботанического сада обязательно соблюдение масочного режима. Не допускаются лица, нарушающие указанное требование, и с признаками простуды. Предельное количество 700 человек в день. Поэтому пошли с утра, чтобы мы в эти 700 человек вошли с количеством. Можно еще купить. Да, можно что-то покупать, конечно. Здорово. Открыто. Такие кованые воротца здесь хорошие. Вот. Такая вот территория. Касса. Все симпатично. Вот здесь, значит, саженцы всякие. Цветочки. Все с названиями. Ну тут люди как нельзя лучше разбираются в этих вещах, конечно. Сейчас я тебе дам билет. Всякие цветочки, вот. Мы очень рады, что ботанический сад вчера открылся. И, естественно, сразу же побежали. Вчера они приняли тоже сколько-то уже человек. Вот. Такая вот территория. Там пионы стоят. Понимаю, продают пионы. Мои любимые бугенвилли. А вот спросишь сейчас, что это интересно. Сейчас все спросишь. Не надо никого мазать. Ой, господи, ребята. Здравствуйте. Два взрослых. Ну, по 70 рублей. Красивые. Взрослый билет 40 рублей. Сколько билет? 40. А, 100, да? 100. А это оранжерея, да. Извиняюсь. Это оранжерея отдельно. Но Ну-ка, давай я ценники покажу как раз. оранжерея закрыта, да? Вот. Спасибо. Спасибо вам большое. Приятно, правда. Спасибо. Так, пока еще не так солнечно, пойдем по ярким сначала дорожкам. Цветочная поляна, питомник. Вот. Все дорожечки мокренькие. У нас был ночью ливень. Тут вот такой сад
выращивают цветочки. Ну, смотри, схема. Схема ботанического сада. Я сфотографирую, чтобы мы могли Давай. примерно понимать, в какую сторону. Сегодня очень солнечно. Днем обещают 29 градусов. А сейчас на улице, сейчас скажу сколько. Вот время 10 утра, 25 градусов на улице. Что делаем? Не везде таблички есть. Это вот такой сад. Вот здесь между этими рядами, я так понимаю, ходить нельзя, наверное. Да, только по дороге. Только по устроенным дорожкам. Там прям написано объявление. Да, мы сейчас туда, наверное, дойдем вот по этой дорожечке. Вот дорожечка такая. Кот спрятался. Кот где? Вон он, рыжий. Ой, видишь? как ты хорошо видишь. Нет, не вижу. Вот тут птички ходят. Ну-ка. Хиномелис катаянская. Видите, как все подписано. Все растения. Стараются подписывать. Тут вот какой-то замечательный кустик цветет. Такой красивый-красивый. Так, масочку чуть-чуть приспущу. Народу нет почти. Пахнет. Ой, приятно пахнет как. Такой пушистенький, беленький. Такие приятные цветы. Запах свежий. Мне, Владимир Николаевич, можно будет сделать... Ой, какой цветочек. Ой, цветочек, цветущий кустик. У нас такие есть во дворе, мы с вами их снимали. Можно будет 2 круга сделать же, да, по ботаническому саду? Я же еще буду фотографировать. Конечно. Прям хочу альбом себе сделать, ботанический сад, потому что шикарно здесь. Вот когда в тень заходишь, прям так приятно. А вот этот же цветущий кустик, да, вот который я вам показывала, но у него разные цветы по цвету на веточках. А такого вот у нас во дворах точно нет. Интересно. Дорожка направо идет. Да, да. Направо сейчас пойдем. Направо пошли. Пропала. Что? Смородина пропала. Ничего, они тут все это разберутся. Так, прогуляемся. Сначала, видите, мы по окружной дорожке, потом пройдем еще центральной. Сейчас по кругу вот. Там еще озерцо какое-то есть небольшое, или прудик. Водоем, в общем-то. Тут очень здорово. Такие всякие, знаете, старенькие лавочки. Всякие, ну, такие места, вот, что и для фотографий, и для видео. Очень интересно, на самом деле. И просто самому прогуляться. Вот, видите, как красиво. Вот такое дерево, да, и лавочка. И пейзаж потрясающий. Что? Там питомник, там студенты что-то выращивают. А, нам надо было туда пройти, наверное. Он закрыт. Закрыт, да? Может быть, с другой стороны есть. Может быть, сейчас пройдем по дорожкам, посмотрим. Сейчас вот мы туда, наверное, с тобой, да, пойдем? Давай по большому кругу. Давай висходим везде. Вот видишь, Так здорово. с левой стороны выращивают. Да, точно, тут открыто даже, я бы сказала. Там какие-то работы. 100 рублей мы заплатили за человека. И ходи себе в парке, ходи. А для деток совсем маленькие цены. Так и для взрослых, ну копейки же. Так, оказывается, тут есть туалет. Туда братская могила, пруд вперед.
туалет направо и детская площадка направо. Мы пойдем на пруд. Посмотрите, как же красиво. Тут картины можно писать. Так, подписаны деревья. Как? Лещина обыкновенная. Лещина обыкновенная. Аккуратненько. Интересно. Смотрите, вот прям можно картины писать. Какие лавочки приятные. Все, Владимир Николаевич. Пока работа не начнется, буду здесь сидеть. Все деревья, да, подписаны, которые вот надо знать нам, когда мы идем. Они все подписаны. Бук? Да. Вот это бук. Владимир Николаевич видит название, а я нет. Это бук. Смотрите, какое великое дерево тут стоит. Это дуб. Сколько ему лет, возможно, он должен быть подписан. Да, точно, дуб по листьям вижу. Красивый дуб. Но он не подписан. Так они не все подписывают как бы, а именно какие нужно знать. Вот, что это редкое, допустим, дерево какое-то интересное. Ну, этому дубу за 100 лет точно. Угу. Такая умиротворяющая абсолютно обстановка. Мне нравится прогуливаться. Орех серый. Вот это дерево орех называется. Серый орех. Листья, конечно. Интересное дерево. прям. Похоже, тут вижу, да, на орех. Я думал, с нашей жарой, вот которую сегодня обещаю, здесь будет невыносимо жарко и душно. А нет, нормально. Это парк. Наоборот, он таит в себе прохладу, тень. Столько деревьев здесь. Конечно, прекрасно. Видел, все лавочки в тенечке стоят. Так, что у нас тут за два дерева? Это у нас что? Береза пушистая. Так. И береза повислая. Вот две березы. Такие, смотрите, стволы-то, конечно, видно, что береза. Но они такие высокие прям. И это, веточки очень далеко. Не как у классической обычной. Здесь лапина крылоплодная. Последние дни было много разных тем, обсуждений. Ух ты, цветочки. На дурман похоже. Ну, значит, А, малина душистая. Извиняюсь. на малину-то вот точно не похоже. Видимо, вот какая-то она интересная. Родина Северная Америка. Ну, поэтому мы и не знаем такую малину душистую. Правда ведь? Много обсуждали разных тем в последние дни. Смотрите, все в сережках тут от какого-то дерева. И такая коснулась тема, когда ты не можешь конфликтовать открыто, высказаться, когда ты должен вроде как свою гордость какую-то спрятать в себя внутрь и молчать, когда это бывает. Иногда с женщинами бывает в браке, когда им мужчина изменяет. Она понимает, что она полностью от него зависит. У них дети. Замечает, что мужчина бегает на сторону, изменяет. Но из-за своей зависимости материальной, психологической, из-за детей она молчит. Или выскажется, но не может уйти из этой семьи, ну, из этих отношений, из брака, да. То есть либо высказалась, но не имеет силы воли бросить отношения. А мужчина думает, ну, высказалась, перетерпит как-нибудь. Или она не может вообще чего сказать, да. Вот мы обсуждали много раз
за последние дни эти темы. И обсуждали тему, когда другие ситуации есть. Ну, когда ты там попадаешь в ситуацию, и ты, если людям что-то скажешь, то тебя это ставит под сильную угрозу, да, вот кажется, у человека идет угроза чуть ли не жизни, да, вот, если он что-то сказал, высказал другим. Что вот как я сейчас выйду и разорву эти связи, и мне придется очень сильно страдать или там еще что-то. Магнолия трехлепестная. Магнолия. Но она уже отцвела, видишь, цветы уже завяли. Сверху, видишь? О, Вот. ух ты, какие красивые цветы, огромные, белые вообще, а еще шишечки есть. Это шишечки, интересно, после отцвета Семена, или да. на семена, да? И как поступать в такой ситуации? Что тут написано? Катальпа яйцевидная. А тут еще есть такое краснолистое дерево. Листья и красные, и зеленые, да, вот так. Лещина обыкновенная. Теперь мы знаем, как деревья называются, чтобы запомнить. И вот человек попадает в ситуацию зависимости, попадает и не знает, как ему быть, да, вот как ему поступать, что делать. Вот, Владимир Николаевич, как ты считаешь? Человек попал, ему кажется, что это безвыходное положение. Он в ситуации зависимости некоторой, да, ему кажется, что если он что-то скажет, его жизни или его благополучию что-то угрожает, и он молчит, или даже если высказывается, не разрывает определенно губительные для него отношения. Здесь нужно смотреть возле пруда. Здесь нужно смотреть с более высокой перспективы. Человеку порой тяжело, вот находясь в той ситуации, если сравнить с пробками, то вот человек стоит в пробке, видит все недовольные лица, накал эмоций, человек, возможно, дискомфортно, и по сути он, борясь в этой всей каше, мало осознает какие-то перспективы. Здесь нужно, наверное, подниматься над ситуацией, смотреть с более высокой перспективы. То есть представьте, что у вас есть дрон, либо личный вертолет на пульте управления. Вот он поднимается, этот вертолет, и с более высокой точки просматривать вот эту ситуацию. Возможные пути объезда, возможные пути. Возможно, человеку там осталось немножко подождать, потерпеть, и пробка рассосется, человек продолжит свое движение. Возможно, нужно будет искать пути объезда. То есть в данном случае нужно смотреть с более высокой перспективы. Вот в наших случаях, когда мы разбираем различные ситуации, иногда идет рекомендация человеку перетерпеть, переждать, и вот эта трудная ситуация разрешается самостоятельно, но человек, скажем, испытывает определенные негативные эмоции, да, но он получает определенного рода закалку, как бы обнуляется негативная карма путем вот такого страдания. Иногда идет другая перспектива, когда человек просто другой путь ищет. То есть выходит из отношений. Это могила, что ли? Так. 25.03.1919. Это могила. Угу. Интересно, да? Шли и пришли к могиле какой-то, камню надгробному. Универсального решения в этом случае нет, и нужно Индивидуально рассматривать такую ситуацию. Но есть какие-то определенные, ну так скажем, отправные точки. Первое. В прошлых жизнях с человеком, с которым у вас сейчас вот такие вот отношения созависимости, вы уже встречались. И в каких-то прошлых жизнях вы так поступали с таким человеком.
идет в этой жизни у вас отработка и получение определенного опыта души. Вообще карма, что это такое? Вы по определенному кругу ходите, пока не поступите правильно в определенной ситуации, и тогда вы разрываете кармический круг. Верно же, да, Владимир Николаевич? Да. То есть пока вы не уясните что-то из определенной ситуации, да, вы не сможете выйти из этой ситуации. Она будет повторяться. Из жизни в жизнь или в этой жизни, да, из одних отношений в другие. Она будет повторяться. Нужно определенные уроки усвоить. Да. Уроки на практике. То есть это практический опыт, не теоретический, вот так жить хорошо, так жить плохо. А именно прожить, на своей как бы коже почувствовать, образно говоря. И вот тут вам надо осознать, да, первое, что привело к этой ситуации. Расписываем прямо на бумажке, что меня сюда привело. Второе, вот обстоятельно, без эмоций. Как я могу выйти из этой ситуации? И могу ли я выйти? Или мне стоит действительно потерпеть, смириться, простить. Вот иногда прощение, отпускание ситуации или отпускание человека, оно действительно очень много разрывает кармических узлов в вашей жизни. То есть, вот, допустим, когда женщина злится на свою соперницу, ей нужно остановиться. Вон птичка какая. Ей нужно в первую очередь остановиться. Сказать себе: стоп, я хочу выйти из этой ситуации. Я хочу этого человека от себя отпустить, простить. Или хотя бы, если простить не могу, просто отпустить, не думать, переключиться, да, от этого человека. Да. И тогда она уже разрывает с этой соперницей кармический узел, понимаете? Уже идет развязка. Так, сейчас делаю паузу. С мужем же разорвать кармический узел гораздо сложнее. То есть прощать человека, который, по сути, вас предавал. Соперница же вас не предавала, вы просто злитесь на нее. А вот мужа, да? Муж – это человек, который вас, по сути, предал. А вы держитесь за отношения. Вот эта арка, о которой я говорила, которая обвита растениями, да. Ну, может, и не виноградом, сейчас посмотрим. И вот это сложнее для вас. Вас там дети связывают и все. И вам надо понять, что вы должны в этой связи отработать. Что вы должны... О, какой запах приятный. Понять в этой связи, да? Это виноград определенно. Да? Да. Смотри, как красиво. Прибрежный виноград, да. Это просто невероятно, конечно. Может, присядем? Что вы должны в этой связи понять с мужем? Вот первое. Если человек еще и прикладывает к вам руку, ведет себя крайне неправильно, плохо, да? По сути, вам нужно вот себя пересилить и разорвать отношения в некоторых случаях. Потому что если человек портит жизнь вашим детям, ну вот очень сильно там, да, допустим, бьет детей, вас бьет. Вот мне кажется, что, может, я не права, конечно, но такие отношения созависимости 100% нужно разрывать. Как ты думаешь, Вов? Я смотрел подобные ситуации различные. Иногда был вариант сразу же разорвать отношения, уйти и все. Иногда были советы перетерпеть, стараться выстроить свои границы мягко. Потому что понятно, что тяжело это все сделать, когда накал эмоций, когда агрессивный человек в поле. Но вот были такие советы иногда с более высокой перспективы. Почему я говорю, нужно смотреть более высокую перспективу? Возможно, у женщины нет возможности финансово обеспечивать семью, даже какие-то краткосрочные промежутки времени. Возможно, ей в таком случае нужно будет просто сконцентрироваться, найти более хорошую работу, чтобы обеспечить себе материальную базу. Здесь сложные Ну, случаи. когда дома тиран, это не так уж просто. Это не просто.
Да. Но нужно тут смотреть, если тиран тебя слишком затерроризировал, и ты даже работу найти не можешь, надо, наверное, все-таки к родителям уходить. И даже если ты из детдома, надо уходить куда-то, к друзьям уходить. Но уходить. Да, здесь каждый случай отдельно должен рассматриваться, и опять же говорю, нет универсального решения. Но человек что может сделать? Он может посмотреть, поискать пути решения этой ситуации, Да, этой главное задачи. обстоятельно сесть, вот прям в блокноте можно разобрать, что я сейчас могу сделать. То есть вам не надо так сильно поддаваться и на эмоции. Многие же кричат целыми днями, начинают кричать, кричать, кричать. И вот вроде женщина уже вечно избитая какая-то, непонятная, дети вечно избитые, и все это вот прям по кругу, да, и ты как будто бы вот в яму попал и ничего не можешь сделать. Ты на дне этой ямы, понимаете? И это ужасно. Смотрите, какие цветы. Это же просто вот шедевр. Смотри, Вов, как К сожалению, не красиво. подписан. Вообще очень красивые цветы. И вам надо расписать себе, как выбраться из ямы, как из нее выбраться, конечно. Иначе вы и не выберетесь из этой ямы. Нужно, во-первых, понять, что всегда есть решение. Всегда. Даже в самой сложной ситуации всегда есть И решение. никогда в этом случае не надо начинать пить, товарищи, пожалуйста. Вот ваша главная ошибка. Вы начинаете еще и пить при этом. А когда пьешь, естественно, начинаешь еще больше в эту яму скатываться. Почему? Ты просто не понимаешь уже, как ты живешь, что ты делал сегодня, что ты делал вчера, когда тебя били, когда не били. Ты просто провалился куда-то в тьму. Надо из нее выходить, из этой тьмы. Ну, почему говорим так образно? Потому что у нас очень много подписчиков, которые нас смотрят, и у которых есть эти проблемы. Да, Нам то есть мы вас всех обращаются. не обобщаем, что вы все пьете. Да, мы просто говорим, что мы знаем, что наши подписчики нас смотрят. Это глицемия. Очень красиво. Просто вот очень красиво здесь, приятно. Выглядит потрясающе. Нужно осенью будет прийти, когда калина будет. Ну, самое красивое, конечно, время года это весна, лето здесь. Ну, мы еще раз пройдем, да, чтобы я сфотографировала. Там такой цветок этот огромный, красивый. Так что вот такой у нас разговор. В любом случае надо выбираться. Самое главное понять, что чтобы увидеть перспективу, нужно просто подняться над ситуацией, Ситуацией, да, выйти вверх. из этого эмоционального накала, просто понаблюдать. Чем дальше от ситуации, от эмоционального накала, тем яснее видение. Пример. Та же пробка. Человек в пробке сидит, он переживает, он не видит пока перспективы, поэтому ему сложно. А человек, который летит над пробкой на вертолете, он видит, да, пробка, но я движусь, я вижу их перспективы, я продвигаюсь вперед. То есть его эмоционально уже это не затрагивает. Человек, который, скажем, там, летит в самолете, он видит эту всю перспективу, он легко принимает. То есть эмоциональное погружение, оно мешает ясно просмотреть ситуацию. Поэтому Да? нужно дистанцироваться от ситуации и понаблюдать как бы ее со стороны. Ну, не считая, что это человек сам проживает, а просто вот как сторонний наблюдатель. Первое время, возможно, ясности не будет, но потому что все время будет желание опуститься вниз, эти И эмоции. опять То в же со мной эмоциях, да. происходит с моим телом. Вот человек, когда ассоциирует, отождествляет себя с телом, ему сложнее поэтому видеть ситуацию со стороны. Если отпустить ситуацию, отпустить как бы вот мое тело, оно принадлежит мне, но это не я, и смотреть с более высокой перспективы, тогда идет более ясное понимание ситуации, более ясное видение ситуации открывается. Да. Вот такая простая практика, и она порой помогает принимать ясные, хорошие, благоприятные решения.
И также эта практика работает и на других, казалось бы, безвыходных ситуациях. Причем сталкиваюсь часто с ситуациями по работе, когда ко мне обращаются люди, которые говорят: я в возрасте, меня не принимают мои дети, я не знаю, где мне жить, у меня куча долгов и так далее, и так далее. Нужно, опять же, подниматься над ситуацией, смотреть свои перспективы. Ну, тоже нужно отпустить вот желание, все должно быть по-моему. Да, не нужно так контролировать, пытаться своих детей, все вокруг себя, чтобы было только по-вашему. То есть это тоже для вас какой-то урок в этот момент происходит. Да, чем больше человек погружается в эмоции жертвенности, вот жертв считает себя больше жертвой обстоятельств, ситуации, тем сложнее ему решить вот эту проблему, решить эту задачу, которая перед ним стоит. Задача стоит не просто так. Есть какой-то кармический опыт души за то, что она должна оплачивать. Ну, нужно просто принять ситуацию и искать выходы. Какие-то яркие цветы такие, розочки. А туда не пройти. Давай я с камерой пройду. Хорошо, пройди, пожалуйста. Держи телефон. Клещей бойся, пожалуйста. Ты зря туда идешь. Ну ладно. Вот они. Там черешня есть. Я ее по листикам узнал. Вон она. Держи камеру. Давай мне телефон. Куда-то мы вообще вышли. Ого-го, как далеко. Ну ничего, мы хотим все обойти вокруг. Сейчас пойдем. Вокруг обойдем, дальше по центру пройдем. С правой стороны черешня. Поздних сортов. Слива. Яблоньки маленькие. Вот это белый налив, по идее, должен быть. Или близко с ними. Нет, не белый. Налив другой. Очень приятный аромат в воздухе, вы знаете. Очень приятный. Красота. Вот вишня, по-моему, да? Нет, это другой. Какой-то подарочный. Не знаю, кстати. Ух ты. Смотри. Интересно, что это? Не знаю, я занят. Какие интересные растения. Это-то, наверное, как... Ну нет, не васильки, опять же. Вот эти вообще здоровские. Тут, я так поняла, туалет находится. Пойдем пока вокруг все-таки. Вот оранжереи, но вход в них запрещен. Да, Но мы можем поснимать так издалека. хорошо. Нам же не обязательно ходить.
Это алоэ. И кактусы. Видишь, как нам даже заходить не нужно, мы можем поснимать отсюда, посмотреть. Да. Здорово. Что? Вот она, бугенвиллия, с левой стороны, смотри. Вот она. Ух ты, бугенвиллия. Красота. Это тропические уже растения. Тропический дом, да. Классно. Да, все, вот, видишь, бугенвиллия есть. Сирень. Шиповник. Ножки в обратную сторону идут, а мы туда. Возможно, путь показывает к оранжерее. Наверное. Какой аромат приятный. Пойдем туда? Сюда. А потом мы туда. А здесь ничего не продается. Нет? Да, вон там может быть, да? Ух ты. Пальмы. Пальмы. Тут анютины глазки такие красивые растут. Я очень люблю цветы. Наверное, вы заметили по моим инстаграмам, ВКонтакте, что я очень люблю цветы. Мы возле входа недалеко. Мы по кругу уже прошли. Колокольчики, розы, ноготки. Водосбор обыкновенный. Это, наверное, вот этот. А это календула. Клен. Пойдем пройдем по этим дорожкам же можно. Они же обустроены. Это какие звездочки. Лаванда. Где? Но она еще не расцвела, да? Красиво. Вон там тоже такой прям фиолетовый, смотри. Ух ты. Как красиво. Вот это люпины, да, ведь? На люпины похоже. Здорово. Птица какая большая вылетела. Ворона, что ли? Нет, это голубь дикий. Какая роза. Этот чертополох, да? Такой интересный. Ну-ка, что написано? Расторопша. Пятнистая. Ну, расторопша же это и есть чертополох, верно же? Вот его пчелка есть. Да, я помню, что вроде как да. Или очень похожие растения. Очень такой. А вот эти оранжевые, смотрите, какие клевые. Купальница. Да. А есть обычная купальница. Смотри, какие совы. Что? А, так здорово сделали декорацию. Вот я сейчас сниму сначала этот куст. Ай, как хорошо пахнет. Пчелки его прям окружили. Вейгела гибридная, которая у нас во дворе, видишь? Вейгела гибридная. Вот, теперь мы знаем, что это вейгела. А там, смотри, кто-то вот прям такое белое облако вверху. Это неужели это? Бузина такая большая. А вот совы декорировали дерево совами.
Теперь пошли по центральной дороге. Вот вход. Да, да, мы к входу вышли и пошли по центральной. Клево, здорово. Так нравится здесь. На улице уже очень жарко. Прям очень-очень. С левой стороны Анихимла. Да, тут много очень цветов таких красивых. Там вон пионы Ирисы, цветут. Ирисы. какая-то. Люпины Для тоже там бонсая. есть. Да. Елочки всякие интересные. Там вот что-то красное такое. Клево. Все, в тенек пришли. Ух ты. Так, я пока на солнышко немножко не хочу. Давай по центральной пройдем. Сосна Мугов. Что? Сосна Мугов с правой стороны. Мгм. А это еще. Розарий. Тут что-то продают. Чай, кофе. Левый берег Литвы, пицца, мороженое. Тут это детская, видимо, площадка. А там что-то великолепное цветет, красное. Ну, такое фиолетовое. И даже мороженое есть. Прохладительные напитки. Кто ты, кто ты? Ой, так это рододендрон, только это определенный вид рододендрона. Смотрите, какой красивый. Как же он красив. Новозембла. С правой стороны рододендрон, Новозембла. Это вот этот рододендрон, да, Новозембла. Вот он, вот такой вот. Там видны красные цветы. Вот. Такие вот. А этот вот крупно такой цветущий, но не знаю, как называется. Но тоже рододендрон определенно. Там еще цветы, смотри, какие яркие, Вов. Так, а это что, пихта растет. Одноцветно. А там вот розарий, там вот мы потом пойдем в него сейчас. Вот еще несколько видов рододендронов. Прям вот такой вот красный, розовый рододендрон. Вот здесь есть табличка. Рододендрон, перси, висеман. У них сложное, Вов, название. Красота, в общем. Барбарис. Шикарно. Пойдем в розарий. Вот уже тут розы мелкие цветут. У входа прям. Это, наверное, магнолия. Может быть. Так, мы что-то вокруг розария, по-моему. Ну, сейчас найдем вход. Вот, наверное, дорожка туда, да. Как тут хвоей пахнет, так приятно. Такой хвойный лес, боже мой, как хорошо. Так хорошо здесь вообще. А тут какие высокие туи. А как пройти в розарий? Так, тут тоже рододендроны. Соловей, вот видишь? Сидит на веточке, вот прямо шевелится. Да, вот он, тоненький. На самом кончике. Какие туи, как стены огромные. Посмотрите, как шикарно. Обалдеть.
А тут Виктория растет. Представляешь? Ягодки будут у них в кустах. Здорово. Здесь какой-то бассейн внутри. Да, там что-то какое-то. Дорожка есть, но может подойдет. Не знаю, мне сначала в розарий надо. Как приятно пахнет. Маски, да, одеваем. Что-то тоже цветет. В зал пойдем. Да, класс. О, давай начнем вот отсюда. Ты посмотри, я просто там увидела. Так, белые розы. И вот тут белый шиповник какой-то или что это? Вот. Какие розы, какая красота. Белая — это роза Авы Марии. Угу. Боже мой. Вы только посмотрите. Сколько роз. Давай Сколько пойдем по роз. дорожке. Бассейн. Фонтанчик. Но он же не работает. Ну, ничего. Это, наверное, мальва, нет? Табличек нет. Шикарно. Такие арки красивые сделаны. Так, мне нужно в тенек. Пойдем фото. Сосновый лес. Мне надо как-то пройти, вот розы-то показать, я не знаю, прям. Но мне очень тяжело уже, все, я перегрелась. Надо, наверное, сначала спрятаться, потом еще раз сюда зайти. Какие розы. Есть табличка. Я не могу ждать уже, мне жарко. Очень красиво, но очень жарко. Пойдем, я где-то вот постою, спрячусь, мне очень жарко. Плохо прям стало. Где на солнышке, конечно, долго не выдержишь, а как? Жарко же. Вот весь розарий видно.
нахуй шмель. Обратно в тенек. Давай выйдем просто вот здесь на лавочке посидим, в хвойной роще. Здесь даже в тени жарче, чем там. 29 обещают. Так уже, наверное, 29. На солнце почти уже 50. Красивый розарий. Мы присели на лавочку, и Владимир Николаевич сходил и купил лимонад, розовый лимонад. Потому что мы только что были в Розарии, и нам тогда нужно пить розовый лимонад. Сейчас я попробую, что это такое. Владимир Николаевич сказал, что ему вкус понравился. Сейчас попробую и я. Ну, газировка съели таким розовым цветом, очень бледно-розовым, кисленькая. Вот пью. Вкусно. Мне понравилось. Такой освежающий вкус. Вот в этом ларечке мы купили. Вернее, Владимир Николаевич купил, а я сидела на лавочке. Прохлаждаемся, сидим. Вот. Так что мы и дальше будем пока сидеть и отдыхать от жары. В тенечке. Мы хотим передать привет нашим родителям. Да. Маме, папе, Вовиным родителям, маме, папе, тоже брату, моей сестре Регине. Потом хотим передать привет Марине, Ирине. Мы вам послали посылки, вы уже в курсе. Ольге Лавриненко, Юлии. Обязательно нашим подписчицам, которые регулярно смотрят. Всем людям, которые смотрят наш канал Школа Таро Альвиен и этот канал. Вот, мы хотим всем передать привет. Все, пошли мы дальше еще прогуляемся по тенечку. Какую сторону? Мы пойдем сейчас с тобой к винограду, чтобы я, вот ведро, посмотрела в итоге этот цветок огромный и сфотографировала его. Уж очень я хочу... я еще хочу рододендрон фотографировать. Все, я сейчас пока выключаюсь. Тут вот великолепно чем-то пахнет. Прям... Ой, прям как пахнет здесь. Очень вкусно пахнет. Клекачка перистая. Ну-ка, что тут какие у нее семена какие-то интересные, да? Здорово. Пахнет просто. Чем так пахнет? Жасмин где-то цветет. Это ж надо так пахнет. Вот какой приятный аромат. Лет. Не думаю, что это он пахнет. О, Он? Чем-то другим пахнет? Он чем-то он пахнет, ничем, да? Нечто другое. Ой, я споткнулась об тебя. я просто от того запаха отхожу. Отходишь до сих пор. А че он с чем такой запах? Ну, я пойду понюхаю тогда. Что же? Только сильно не вдыхай. Хорошо, не буду сильно вдыхать. Ну, чем ты пахнешь, мелкая звездочка? Не поняла. Я ничего не чувствую особо. Ага, у него какой-то вот аромат такой, немножко, не знаю даже как описать, душный. Да. Душный. Смотри, Может это пахнет, но я сюда спускаться, наверное, не буду. Но запах потрясающий, не теми растениями, что мы сейчас вдыхали, но... Вот это что у нас цветет? Акация такая интересная, да? Какая прям необычная. Я такую никогда не видела. Но для этого и нужен ботанический сад, верно же? Пузырник древовидный.
Угу. Похож на то. Похож. Орикса японская. Угу. Карагана буа. А похоже опять же на акацию. Да. Вот мы обратно выходим к пруду. Значит, мы где-то рядом с той аркой, где я хочу пофотографировать здоровенный цветок. Нам направо в арку. Угу. Опять мы вышли на солнцепек. А это что такое? Вау! Это какая-то разновидность гриба, который растет на пеньках. Интересно. Грабиня нужно Акациевое. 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 Мы уже начали что-то акациевое узнавать немножко. На самом деле нет. Не акация, акациевая только какая-то. Ой. Угу. И беседки здесь. Угу. Беседочки красивые, конечно. Чтобы в тенек можно было заходить. Тут вот уточек кормят. Такие хорошенькие. Там и голуби прям затусили. Угу. Вот это дерево я прям хочу узнать, как называется. Желтая Белая. плакучая ива. Белая, желтая, плакучая. Здорово. Я прям это вот люблю такие, которые деревья вот спускаются, у которых ветви. Это очень красиво. Так, нам нужна аллея влюбленных. Вот она начинается. Вот нам туда. В нее. Все. Я сейчас для вас сниму начало этой аллеи, как мы уже ходили здесь, и начну фотографировать. Уж больно влюбилась я в этот шикарный цветок. И вот отойти не могу, весь его нафотографировала, и на видео даже на телефон чуть-чуть сняла для Инстаграм. Не могу прям... А еще тут потрясающе пахнет, просто потрясающе. Великолепно. Нужно обнимать деревья. Это очень хорошая практика. Она сразу умиротворяет, лечит сердце, нервы, сосуды, все органы. Мы наобнимались и пошли в сторону выхода уже. Мы уже все сделали, что только можно было здесь, в ботаническом саду. А еще нам, как всегда, нужно работать, ребята. Вот так-то. Вот опять розарий проходим. Сейчас будем уходить. Уходить, посвоясь, и уже домой поедем. Нам понравилась очень прогулочка. Было очень хорошо. Приятно. Вот, и мы идем к выходу. У нас полностью очистились все чакры. Стало умиротворенное состояние души, тела. Мы подлечились от природы. И вам того желаем. Всем пока. Купили пионы, 5 штук, чтобы вазочку поставить дома. Вот такие вот красивые. Навыбирали тут из вазочки, из ведерка. Вот, и сейчас поедем домой, поставим в вазу. Вот, еще хотели это сказать. Снова все пока. Надеюсь, что завтра мы еще что-то интересное поснимаем. Замечательное. Вот. До новых встреч, друзья.